Вообще мы с Константином периодически входим в дискуссию, что красивее, зеленые пионеры или зеленый патруль, который сейчас в регионах просто растут как грибы после дождя, потому что все-таки слово патруль, оно к чему-то обязывает. Наши организации 10 лет мы начинали тоже с субботников, но так как я сказал, что слово патруль, оно обязывает, мы считаем, что наведение порядка у себя в стране это прерогатива именно российских организаций, а не каких-то международных. Конечно, мы оцениваем их опыт, но мы себя считаем именно российской организацией и считаем, что вместе с местной и региональной властью. Мы в состоянии привести в порядок свою территорию. В том числе есть такого президента понятие как принуждение к миру так и у нас принуждение к, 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 к модернизации производства это в том числе и наша такая общественная функция. А вообще, когда мы начали работать, вы знаете, я, я думал, что мы вот первые такие, а мне старший поколение не даст соврать, я посмотрел в, нашел в интернете, есть такой фильм Зеленый патруль от 1954 -го года. То есть это такое а, ля Тимурова команда, только в экологической, скажем так, в экологической отрасли, где школьники очень успешно борются с браконьерами и так далее. Поэтому не мы это все придумали. Молодежное детское зеленое движение, оно было и в 50-х. Абсолютно. Да, и безусловно, вот то, что сейчас движение «Зеленая Россия» действительно выбрало именно может быть, очень вовремя этот момент, потому что с учетом геополитических а, а, ситуаций, в том числе и нас в России, как правило, иногда экологию а, делают а, при том, что все-таки в первую очередь а, становятся вопросы просто выживания. А, а, в, как в прошлый кризис, мы увидели, что там были просто такие экологические каникулы. То есть а, забывали про экологию, потому что необходимо поднимать промышленность и так далее. Я считаю, что в этой ситуации нужно очень а, очень аккуратно к этому подходить. И вот как раз э, э, Зеленая Россия, в, э, ну, мне кажется, в очень на правильном пути. А мы уже как практики, как Зеленый патруль, можем со своей стороны принудим местных нарушителей к э, скажем так, модернизации производства и нормальной, качественной работе в области окружающей среды. Спасибо.